Про тебе вголос заговорили тоді, коли з'явилася така організація, як За Чернігів. Mm -hmm. а чому ти пішов до Олексія Савченка? Це був який рік? 2008. Mm -hmm. Як взагалі ти там з'явився? Була така газета За Чернігів, громадська організація. Mm -hmm. Хтось називав що пан Олексій Гречкосій. Нам відомі нині і інші Гречкосії, але з царя Гороха все почалося саме з нього. Mm -hmm. що? Треба випити. Mm -hmm. Знаешь, такая вот сейчас некоторая. Некоторые люди до сих пор уже, хотя прошло уже очень много лет, да, там с какого там, с восьмого года, да. И некоторые до сих пор еще, до сих пор, где-то там что-то обо мне рассказывают, едва ли, едва ли не Стах, там главный пиарщик Савченко. Расскажи всю вот правду, такие... чтобы, знаешь, чтобы не было в больше. Хотя Стах, это какой-нибудь, там, знаешь. Э заместитель десятого заместителя, там, пятого пиарчика. Там, вообще никто. Ну, просто обычный, обычный журналист. Кем то там был? И все. Я был просто журналистом, и все. Я писал для газеты. Я писал о футболе. Сначала я писал о футболе. Ну, футбол был интересен еще. То есть, футбол мне самому интересен. Как бы очень давно. Плюс еще он был интересен для Зачернигов, потому что Савченко владел футбольным клубом. И поэтому я писал, как бы, вот свои мысли, там, о, о самих матчах, около футболя, там, о всем, о всем, что связано с футболом. А до того, ты держал ручку в руках, писавшись, какие статьи? Нет. А кто тебя запросил? Просто какая получилась ситуация. Ну, мне интересно было писать, например, да. И как-то в один прекрасный момент вот это когда началась эта вот эра блогов, там все пишут блоги, вот и я буду писать, мне интересно. И я начал писать вот о какой, вот а именно о своей жизни, вот каждый день, то есть вот где я был, что я делал такой своеобразный вот действительно дневник. Да, вот там, с утра до вечера. Я вот об этом писал, потом один прекрасный момент мне позвонили. Кто подзвонил? А, Литовченко. Валерий. Да. То, який не помню. Он был главным... службу Кодолы у Чоли. Ну, того тогда був был секретарем. главным редактором газеты Зачерников. Угу. А как він сам на тебе вышел? Ты в него не питал? Кто тебе про мене рассказал? Ну нет, он просто увидел мои записи. В блогу? Да. И все. Це был блог на лайв в журнале. Нет, ну лайв тогда еще не было. Это еще был на город Син. Ага. Те, что тебе сейчас не подобається, это же мали быть какие-то хвалебные оды, что футбольный клуб Десна, найкращий ага. футбольный клуб Десна. Да. нет? По поводу, что вот классный клуб Десна, нет, такого не было. То есть больше было, вот, например, вот, если там связано, вот если с точки зрения, что вот работал на Савченко, да, значит, например, это были вот вопросы городской власти, например, по поводу стадиона. Потому что стадион был там проблемный, всегда, до сих пор на него всегда жалуются на качество поля, там, на трибуны, в общем, на многое что. Это вот это было, например, да. А с точки зрения хвалебный ход, ну, как тебе сказать, не скрою, было вот несколько, да. В моем, ну, так всегда они как бы подписаны моим именем, там, например, то есть я как бы этого не скрываю. Но в отличие, то есть изначально это было что? Во-первых, это как бы был первый мой, ну, опыт работы журналистской, да, во-вторых, я действительно тогда так думал. Ну, знаешь, когда вот первое впечатление, когда вот первый какой-то человек вот ты встречаешь, не там пятого.